так я обрезала нога по банке. Сейчас мы будем вот Так. У в такая Там видно. Тут мои бути в огонь с дровами. Но мы положили вот сим угли. У них угли для шашлыка. Так, у меня сегодня кава. А что у нас стол? О, все. Так, у нас сегодня кап. Видите, у нас яка чашечка. И вот там якщо п'єш, пьешь, и вот тут і отут пьешь, и вот тут появляется рисуночек такой же квиточки. Такие блюдечко, бабочка. Ой. У на пасхально подставочка. уже бачила, я ее купила для ручного труда. Мне она подобается, быстро ее можно э, двухстороннего. не вот так, так. Мои квиточки выращены мной в моем саду, срезаны, не забудочки на Нидерландской не забудь меня фархейт минит Ферхитминит, честно, называется. Не забудь меня. Кстати, вон им синя-желтый. моей вот этой идет эхо. Вот в этой штуке. Идет эхо, я разговариваю. Это оттуда эхо. Эти ферхитминиты, смотрите, вон они синя-желтые. Глядите, вон они синя-желтые. Вот тут сыню. И вернее тут на ну, как раз желто блакитный. Это желто блакитный. Это желто блакит. А прапор у нас уж уже сыню желтый. Боже, люди, что робится в свете, что робится. Кошмар, тихий ужас. В свете робится кошмар и тихий ужас. Вчера я Ну, прочитала ці всі ці новості, що про цей Іран, про ті дрони на Ізраїль, кошмар, я не могла спати. Я не могла спати, ну таки себе заставила, пішла, лягла. Значить, відкриваю окно отут, щоб мені було свіже повітря, а отут у нас напротив... Гулянка, там у нас якісь непонятні живі хто, що там короче якась молодь, якісь робітники приїжджають, наверное, на заробітки сюди. Вони там непонятно на якому языке вони там говорять, там що хочеш. Я чую, чую язики всього міра. І от це вчора у них наверное, була п'ятниця чи що в нього там субота, який ну, там був, я не знаю, що вечір чого. Ну, я бачила, значит, лежу с открытыми, так, три люблю, значит, часы, четыре, пять, никто спать, ну, они, них, ну, так, якось, вот, зараз тихо, зараз их и вечером начнут вылазить вот, вот такие там гардины, вот так висят, у них вот эти шторы, вот так вот, это, вот так вот, ну, никто ничего не кажет. Лежоныш там на четыре часа посмотрела, опять я ни в одном глазу. Там вышла, то в туалет, попыла воды, опять легла. Одела на голову капюшон, от курски отцепила так, чтобы она мне не мешала. Ну, капюшон мне ничего не дав, конечно. Ну, еще я думаю, думаю, что каким весело. їм весело, колись я теж була ж молода, і нам теж так було весело. І хтось з'явиться і спортять всю цю вечірку, і потім вже не весело. Знаєте, що я завжди згадую, коли ми їхали з Крима. Це був коли. Ну, останній раз ми в 2011 році були. Ну, може, сьомий, ні, ні, В сьомому ми їздили в восьмому. Может, это был из век, я не знаю. Значит, давно. Боже, как давно это было. Значит, мы ехали из Крыма, и в купейном вагоне был белорусский поезд. который шел в Минск. На Минск. Вот мы сели в этот поезд. И до какой станции мы ехали, я уже не помню. До кого мы ехали? До Наверное, наверное, до Кременчуга. От, ми жили, крім чиї, і нам так було весело, діти, їхала мій син, моя сестра, двоє племінників. І от там ми грали двоє племінників, мій син і я. Як ми там грали щось, щось там ну, було дуже весело, ми щось виходили з цього, я там сміялась там на вишиноги від землі. Не на ноги від землі грали, там бігаєш, поэтому і там хто вішався на це ті... як нам було весело, як ми сміли. Це був день, ми тільки сіли от це, вимучились, поки ж доїдеш з того, десь ми в Судакі, ми віддихали в Судакі, Це ж поки приїдеш рано треба було встати серед ночі, та нерви, э, тому ж на таксі, поки там доїдеш, поки ти от це поїзд, ну вже сіли, поїзд поїхав, ми там не поїли, і тут уже що назад нас все вийшло, що вже все, значить, всі ці тривоги позаді вже можна віддихнути. Як нам було весело, я завжди згадую. і вийшла, відкрилася двері, вийшла тітя, і в неї ще така дівчина, така, як це ми там з ними грали, де 7 уроків, по 10, 7, було, 8, 7, 10. Вийшла тітя і сказала, що ви тут шуміть. Так день, нічого, ми тут, що сміятися не що ли? А днем, днем від'їхав, там відправлявся, так поїзд. Симферополь Минск кажется. Все. Я так, конечно, сказала, що <сум> ми нормально в своєму купе, нам весело. Ночі нет до 11 часов. Ну, нам уже було не весело. Все. Я нам все испортилась. Згадується Тютю. І це не завжди дає сили, оце. все вытримывать, чтобы не прийти и сказать, люди ну, вообще уже три часа ночи. И мы тут вообще не спим. Если вы думаете, что мы тут все спим, у вас ночуем, мы все, каждое ваше слово мы чуем. Ну, я всегда думаю, нам же та тетка вышла, испортила все нам веселье. Так было весело. Ну, вот Поэтому, я всегда просто ждешь, а у этих кожен день. Каждый день. Это сейчас с, с, такими передыхами, то, допустим, сейчас. А то у них был период, десь первый рік, как они у нас тут жили, рік або два. У них никогда, ни днем, ни ночью, ни в обед, никогда не было. Постоянно вот, это вот, вот этот шум, бутылки падает, ты -ты -ты покатились бутылки. Ну, я не знаю, кто, но я никогда, хоть это все было, я просто Просто я от куртки отцепила капюшон, меня вот я тебе этот капюшон. Для Николы ничего, тем детям, что кто-то там, ну, то там уже 20-30 лет, не знаю сколько. Она такие на звук, на голос, я помню, слышу. Молодим. Не бачила их Никола, только чула что такие дела. Ну, ой, какие хардицы Так, ну что, я кого выпала? наверное, надо нанизать какие сети. Я хочу. Вот у них манера на решеточки все ложить. Я люблю нанизать на шпажки, чтобы их так ворочать. Угу. Исторический момент. Историкал момент, мат, эрстакир, денки я, алдат, алис, офор, хэбранд. Я? Так что у нас теперь два барбекю. Один вот тут стоящий такой барбекю. Um, я люблю дрова. Я всегда говорю, что у нас спочатку первая дея – это дрова. У них дров нет. У них дров нет, у них это угли какие-то. меня соседка принесла вот такой целый, это этих дров таких, полей. Ина, тебе надо? Я говорю, конечно, надо. Я такой люблю на дровах. Ну и, короче, она мне принесла. И я положила вот там у нас, ну, где у нас все дрова. Прихожу, дров нет, в детках в анекдот такой расскажу. Давно-давно-давно был такой анекдот. Значит, спят люди дома, спят, стучат им в это самое среди ночи. Хозяин открывает сон, он спрашивает, хозяин, дрова нужны? Нет, не нужны. Хорошо. Все. На утро хозяин просыпается, выходит во двор, дров нет. И в том анекдоте. Я выхожу через время, смотрю, мне соседка отдала дрова, дров нет. Где мои дрова? Где мои дрова? Он говорит, я отдал кто-то полыв, скажет, тебе надо? Сказал, <laughs> нет, для шашлыка отдай. Я ж хочу, чтобы мне положить вот так вот это, чтобы вначале был костер. Ну как, ну, как бы с костра. Ну, что это? Не... Костра не было. Какие-то угли и сразу. Ну, это ж петельки Это ж какой-то ритуал. Ну, каждого света Хорошо, <laughs> он отдал Такая, <laughs> Но ну, это мешает. Это мои дрова. Вернуть мои дрова. Причем были в магазине. Купляли вот эту штуку. И там рядом же лежат дрова. Вот ты мне дрова должен. Говорит, да, я тебе должен дрова. Какие тебе купить? такую. Так что у меня есть дрова. Отдал, дал жук. Отдал. Теперь дрова. Я хочу сделать, ну так как вот. И вот это же тоже была моя идея. Он там хотел все другого купить. У них вся такое, вот типа какая-то вот лампочка, вот такое вот у них. Вот тут труба, вот тут окошко. И чисто как буржуйка. Кидаешь, оно просто стоит летом, никого не а Вот такое окошко, все равно ничего не видно. Ну дым тут шурует. Ну что это такое? Ну ж, нет, так давай, чтобы мы сели вокруг там рядом на бортике поставить бокал там или чашечку. Вот это же был мой выбор вот этой штуки. И вот это же такая штука, она, и на ней можно вот это жарить же, и можно полыть. Просто поставить, сидишь, оно, а огонь горит, вот эти шмахи, дрова. Вот, и потом можно и барбекю сделать. Вот это прекрасная вещь. В принципе, и в той можно, кожаная ножка не перед этим была. Но там она более такая, чтобы еду готовить. Да, она высокая, то есть ты сидишь, она где на уровне вот так лица будет огонь горит. Нет, он нет. Вот а так внизу ты сидишь возле ног. Вот так. Все сели, у нас кресло, вон, стулья. Когда все съезжаются, у нас богато людей тут. Ой, все приезжают. У нас есть одна, у нас есть одна, але вона на газу. Треба подключать вначале тоже купил. Я думала, что так будет, как газ. Подошел, тик-тик и все, и сидишь. А вон у нее там где-то что-то нужно прикручивать, эти шланги, этот стоит, газ там откручивает. В общем, не так, как вот у нас тут. Я думаю, нажмешь так, и у тебя пошел У меня соседки, этой Подружка моя с Оксаной была, у них дома был такой. Нажимаешь, у них пошел вот это вот э, огонь в доме этот камень такой непро, ну, не, фальшивый камень с таким, с таким обычным газом. Я же думаю, у меня такой тоже. Вот я приду в сад, нажала, и у меня пошло. Потом у нас кончился этот газ, надо было заправлять этот баллон его присоединять. Там каждый раз что-то там осторожно, что тут газ не взорвался. Думаю, там я, я такое. Я такое делать сама не буду. Так, ну что, моя кава уже выпыта, пришла я включаться в этот процесс. Зараблю мужики салатик. Можно картошку фри сделать. Наверное, сделаю картошку фри. Вот это вот эта штука В прошлый раз мы делали салат. Но мы, <coughs> потому что мы ели на улице. то, конечно, хотелось чего-то горяченького. На улице еще жары. Вчера была жара. Вчера была жара, но у человека был э, на работе. Когда была жара. Сегодня мы дома жары нема. Надо ну, сделать картошку фри. Все, пошла я. Быстренько мы сделаем картошку фри. Класс. Ты дым. Вот гирлик. Ммм, ай. Oh, kan nog zo draaien. Ja, ja dat, dat doe ik. weer de warmte aan Kijk, dit is. Oh, tafeltje klein. Tafeltje, heerlijk. Dat is een leuk dingetje. Ja. Pak je een kartoscoopje. Я бы, конечно, тут краще обсадила с бокальчиком. Опять что-то там не сработало. Я жарю фрикты. А кое-кто предпочитает пюре. Еще у нас будет пюре и фрикты. Я сработала из редиски, зелени, салата. Так. Так. Угу. Так, чем это насыпать? Так, возьмем это. И возьмем... Окей, окей. Пусть так выглядаю сегодня. У нас убит чевечеря, картошечка фри. Барбекю это у нас плечо и салат. Свежей зеленью. С сезам-оля. Сезам, как называется, кунжут кунжут с алией и с кунжутиком. Все, смачного.